Какая будет большинство, как вы считаете, ну и в основном, если в основном большинство будет в Раде Будневской, то а, мы будем ожидать, что вы, в основном, станете депутатом полной правильно? Вы же сейчас не проходите. А, значит, давайте так, вот. я думаю, не столько на сегодняшний момент важно, проходят они а или не проходят, а на мое мнение, как человек, очень взрослый, вот это нормально. Да, большинство будет сформировано, в общем-то, ну так нельзя сказать, большинство партий регионов. Это да? да будет прагматичное большинство, то, которое будет готово и дальше продолжать все вот эти преобразования, которые были задекларированы президентом в это раз, этот раз. И меня радует то, что большинство будет прагматичное и не произойдет потрясений. Вот, в этих моментах реформирования и продолжения, продолжения вот тех всех вот моментов. Понимаете, это самое это самое важное и самое главное. И, поверьте, люди через полгода, через год отдастся. А кто через... будет лоббировать интересы Чернигова в парламенте? Ник... Ну, Никого в же не осталось. исторический вопрос. Вот. А, на сегодняшний момент есть, скажем так, если в ноябре Верховный Совет будет рассматривать бюджет, в ноябре почему-то, то на сегодняшний день а, есть а, действующие депутаты, скажем так, это и я, это и Маньковская, это и Щечина, называйте фамилии а, из партии регионов, которые заграблены, это в том числе и Дюрин народный депутат вот. но я считаю что больше ответственность знаете, как чисто политихнологически вот это уже валерий Александрович он должен теперь доказывать что уже период этих а, детских площадок закончился вот. а теперь переходит знаете как нормальная обычная работа и люди будут абсолютно оценивать работу поэтому ему как никому другому надо думать и на будущее вот. то есть в новом парламенте только дубель представляет интересы Чернигова я верченко наверное еще да ну, знаете давайте так вот Еще раз хочу колейское вам сказать. Выборы закончились. Вот, и знаете, вот, в ну, все условно. Ведь город Чернигов состоит из двух районов. Это избирательная компания разделила его на два округа, если вы помните. И если уже э, уйти в цифры, то, в -то из 150 человек, тысяч человек 205 округа. Явка была половина, и половина от этой половины, поэтому 35 или 36 тысяч человек, это еще не весь 300-тысячный город Чернигова. Вот. А в Новозаводском районе а, интересы, скажем, будет представлять Владислав Анатольевич Отрошенко как народный депутат. Вот. Но мы должны все понимать, если мы как, бы, как только мы все поймем, что а, выборы закончились и а, риторика избирательная закончилась, мы все сразу возвращаемся, вот я в одном интервью говорил, к тому, к чему вернулся Александр Владимирович Соколов. Это трубы, это канализация, это зарплата, это крыши и так далее. Вот простой пример, например, я знаю, что на текущий ремонт крыш городской бюджет выделяет я, по своим возможностям, ну, условно говоря, скажем, 10 миллионов, при потребности 30 с лишним миллионов. Вот здесь и задача действующих народных депутатов пролоббировать при формировании бюджета вот эту разницу в виде дополнительной субвенции. И так по внутридворовым, и так по всем, по всем, по всем вопросам. Вот тогда это будет. А если а, кто-то начнет продолжать там какие-то вещи, понимаете, я имею в виду вещи какие там, ну, раскачивать вот эту лодку и так далее, так я сразу отвечаю, что 30 с лишним тысяч человек это не 300 тысячный город Чернигов. И люди, люди, вы же понимаете, как вот мне вчера понравилось, как Медведчук сказал, представление закончено, расходитесь по домам. Мы понимаем, о чем говорим, да? Вот. Поэтому жизнь идет, продолжается, и надо работать. Ну, так, вы лично не расстроились, потому что вы не стали депутатом. Пока что. По а, Артем, вы помните, я вам уже в одном интервью, я ж, у меня с памятью, слава богу, все нормально, я ей тогда говорил, для меня не есть, это самоцель, поверьте, мне 50 лет по жизни, я уже в статусе дедушки. Вот я понимаю, вот на мою долю выпала вот такая вот судьба, но я хочу, чтобы мои дети, мои внуки, вот они уже не сталкивались с этими проблемами, а вот для этого действительно весь блок экономических реформ. Вот, другими словами, перенастроить, в общем-то, страну вот, и убрать вот этот вот, кач, это уже давно назревало. Поэтому я абсолютно не расстроился по этому поводу. Ну, знаете, как, я же до этого жил и не будучи народным депутатом. Вот. И если посмотреть на моменты. поэтому это не так это сейчас важно. Для меня, например, самое, самое важное это то, чтобы, знаете, не было кардинальных каких-то перемен, а их не будет, потому что будет, прагматичное большинство. Вот. И вы понимаете, ну как, вот те люди, которые шли к самовыбеженцам, вот туда попытаются вот, им наклеить руки, там тушки и так далее. Но ведь люди там работали вокруг, их люди выбрали. И людям неинтересно будет слышать вот то, о чем говорили. Вот плохо, плохо, плохо с кем-то. Люди скажут, слушайте, ну, ребят, мы, мы, выбрали, мы выбрали тебя. И давай как бы, доказывать, да. И Вот эти люди, вот кто пойдет, да, большинство, вот те люди пойдут, прагматичные, те, которые да, действительно хотят э, нормальности, спокойствия и действительно улучшения благосостояния людей. И все сейчас... это понятно. Спасибо. Александр Владимирович, а, да? расстроился ли он, вы видели его? А, я его видел, скажу, произошло то, чего я боялся, в общем-то, больше всего всю избирательную кампанию. Ведь ну, не секрет то, что э, я живу жизнью этого, этого города, я, э, ну, как бог, скажем так, вот думаю, неплохо мне удавалось там и лоббировать какие-то интересы. И теперь по поводу Александра Владимировича. Проводя очень много встреч, вот, очень много встреч, и, скажем, э, привлекая определенных специалистов в избирательную кампанию, вот меня всегда вызывал вопрос, как реагируют люди, жители города. Ну и произошло то, что произошло. Прагматичная часть, я еще раз говорю, 300-300 тысячный город. И люди, кстати, они так и, не, они так и не поняли, вот до самого конца я там убедился, что город разделен на два округа, понимаете? И произошло то, что произошло. Прагматичная часть а, а, жителей города, а это, а, в общем-то, очень серьезная цифра а в тысячах получается, сработало вот это 10 лет назад город развивается, город стабилен, вот, город идет. Мы не хотим его И вот произошло вот то, что произошло, чего мы боялись. Мы не смогли переубедить в том, вот единственная наша ошибка в избирательной кампании, вот, что мы не смогли все-таки переубедить, что очень хорошо, он не уходит из города, но это будет больше пользы, когда он будет народным депутатом. По поводу расстроился или не расстроился, абсолютно нет. Вот. Мы уже 29 числа, уже я присутствовал, шли производственные совещания, 30 числа шел исполком. А что, собственно говоря, расстраивается? А почему расстраивается? Расстраиваться нечего. Это в чем говорит? О том, что человек ответственен. Вот он продолжает свои функции, будет продолжать до 2015 -го года, и если вот эти вот попутчики, если они не будут мешать, а будут помогать, то все будет нормально. То есть главной причиной, ну скажем, не победы Александра Владимировича, это то, что его Черниговцы не отпустили. Не отпустили. Вот так, да? Вот, да? да. Вы знаете, я же еще раз говорю, повторяю, говорю, вот мы понимали это реально понимали и э, пытались, скажем так, ну, изменить, и я же не скрываю, когда ну, ну, тогда я не был, наверное, честен перед вами, вот и всегда говорил, что мы там что-то другое выдумали. Вот это была очень серьезная проблема. Вот. И вы видели, наверное, и в выступлениях и Соколова, там, и в моих интервью, и других людей, что мы пытались людям вот, донести до их э, понимание то, что... Э, это будет лучше, ну если он будет народным депутатом, и лучше почему? Ну потому что на сегодняшний день нам все равно приходится обращаться в Центр. Да, полномочия еще не переданы сюда, но нам не удалось этого сделать. Вот. И я вам скажу, ну любая команда, она проводит, ну скажем так, блиц буквально на следующий там на, на, на второй третий день после выборов такой э, ну, легкий блиц как бы э, подведение да вот такой вот, э, в режиме блиц вот, да и оно показало действительно что Люди, люди честно про это говорили, ребята, говорят, вот мы идем там, то есть, вот, например, доволен ли я партийным результатом? Да, я доволен. Два года при власти партии, в общем-то, и иметь такой результат на общеукраинском фоне, в том числе и в городе Чернигове, а мы знаем, что город Чернигов, ну, он никогда не был приверженцем, скажем, нашей политической силы, но тем не менее мы получили хороший достойный результат. А вот по поводу Соколова, я говорю, вот сработала вот эта обратная связь, вот, все-таки 10 лет, это... Это серьезный период времени. Вот. Это, знаете, как уже а, через поколение оно прошло, а человек мэр. Ну вот такие вот моменты. И люди говорят, да, мы за партию голосовали открыто, потом говорят, серьезно люди говорят, да, мы не голосовали, говорят, за Александра Владимировича, говорят, вот по одной простой причине, нам очень хорошо, когда он мэр, в плане чего хорошо. Ну, есть вот эти, вот эти, Это, знаете, как люди по-разному, есть категории людей, которые оценивают работу мэра, например, а, а, в экономических каких-то там преобразованиях, вот. другие там в стабильности, даже в стабильности того тепла, воды, там, детских садиков, ну, целый комплекс этих хозяйственных всех вопросов. И вот произошло то, что произошло. И я вам скажу, я так и видел много лиц, которые, в общем-то, говорили, ну и слава Богу, и слава Богу. Вот и поэтому я еще раз говорю вам, коллеги. Абсолютно ничего, ничего-то такого не произошло, тем более я, вот, если взять, например, истории моих интервью, то вы видели, я говорю, мне очень тяжело было его все-таки переубедить в плане того, что, Саша, тебе надо идти в народную депутату. И он реально, он сам это скрывал. Я говорю, не хочу, чтобы там, ну подумали, я якобы ухожу и как. Я ему рассказывал абсолютно все, как дышит вот этому море, вот Верховная Рада. Я ему рассказывал, каким образом там. А, ведь вы понимаете, зарегистрировать законопроект, то о чем один а, человек избирательной компании. Мы зарегистрировали там пи -пи -пи тысячу там понад тысячу законопроектов. Ребят, ну, я их могу две тысячи зарегистрировать. Мы же понимаем, может быть, да, и, и есть ли оно. Я и рассказывал Александру Владимировичу, и то есть говорю, я тебе помогу наладить уровень коммуникации так, чтобы законопроект восстановился законом и так далее. Ну, произошло то, что произошло, но я говорю, мне опять, а, смотря с какого его ракурса на это все смотреть. Но я смотрю, я город не делю на одного. 300 человек. И, кстати, вот результат, например, по тому же Новозаводскому району, вы видите, он и партийный, и все, немножко другой, да, выглядит. Вот, всегда тяжело там, где спальные районы и так далее. Но, тем не менее, я говорю, мы уважаем абсолютно выбор всех людей. Это абсолютное право, вот, людей выбрать. И еще один момент я вам скажу, если бы была графа все-таки против всех, мы бы видели, где, где бы все осело, вот. А так, ну, ну есть вот так, Ну самое главное, я говорю, я вот, например, я, я призываю, буду призывать.